Ассигнации меняют цвет на красный. Хотя бы зелень шелестела не знобила. На них следы и отпечатки разные. Кровавых пятен слез и пасти крокодила. От милосердия бумажки не размокнут, хотя ты стер сиротскую слезу. Хороший знак смотрящим жадно в окна, как голодающим муку елей везут. Мамона не всегда есть победитель, умеет же раздать его без сожаления. Почтить достойно немощных родителей, одеть Христа без лишних размышлений. У Авраама раб на побегушках, богатство глаз ему не ослепило. Мгновенно вычислил и стратится как лучше. Он странников зовет, сгибая спину. Богатство никому никак не помешало прославиться щедрее многих стать. Иначе было бы изъедено мышами. Ворон похищено, невольно с ним расстаться. Благослови засеянную пашню, богатство отдающего бесплатно. Суд приближается не какой-то страшный. Умножим милосердие таланты. Телесное в духовное умея превращать, на будущее далее распространим удел. Любви сияющей на всем стоит печать, что руку помощи просящих ты не проглядел. Пересчитаем, что нам Бог послал, на чем замешивать, как круто посолить. За каждым призраком уже встает Беслан. Не будем, как упрямые ослы. Отложим, накопив на черный день, в виду имея мрак гиены вечной, тунику белую за временные деньги, за кровное свое, что кесарем помечено. 14 сентября 2004 года.